Мастер-класс, как разводить костер из сырого материала. Сейчас я долго буду выкладывать это все. Надо, чтобы она была желтая, вот вообще вот так. А где этот? Рома? Ветки предварительно были замочены в воде для достоверности, а потом просушены в голове и в карманах, в волосах, да. А сейчас такая тонкая работа ювелирная. Как плотик, и вы вертикально, да, включаете, втыкаете? Я ставлю, потому что колодцем они не горят. Придется один, видимо, делать маловато, да? Этих штучек. У меня вот эти вот не очень хорошо высохли, потому что они в кармане лежали, а карман у меня не хбшный. Вот, поэтому я их подложу попозже, когда уже немножко загорятся вот эти вот тоненькие штуки. В хбшной одежде можно сушить. Да, во флисовой не получается высушить. То есть если одежда флисовая, то это вот такой костер практически бесполезно пытаться. А если в спальник засунуть? Если в спальник засунуть. Ну смотрите, вот хбшная ткань, она на себя вытягивает влагу. Вот в спальнике-то тоже вот принцип какой. Там если носки вот ты кладешь подсушиться, они не должны быть, конечно, совсем вот там мокрые, это самое. Если подсушиться кладешь, то спальник на себя вытягивает вот эту влагу. И получается, что потом днем мы можем спальник просушить, и он становится сухой. То есть вот как бы такая двойная сушка получается. То есть внутрь я кладу вообще самые-самые-самые ювелирно тоненькие веточки. Выкладывать приходится долго. Тут надо еще дырку оставить, чтобы спичку сюда занести вот именно в центр. Тут все очень тонко. Это вот уже можно Молодой. А примерно сколько часов требуется для того, чтобы вот эта вот вся процедура сработала? То есть пришли на стоянку в сырую погоду, сухого ничего не осталось, в том числе спичек. И сколько часов на то, чтобы костер развести? Спички, если вот сухой головной убор, они могут где-то за полчаса высохнуть. Вот. Но и спички высушенные, это еще не гарантия, что костер загорится. Здесь надо ведь получить результат, чтобы костер загорелся, да? А чтобы костер загорелся, надо высушить вот эту вот ширкалку. Вот если ширкалка, вот видели, я там отделила вторую часть, вот она быстрее высохла. Сейчас вроде бы она сухая, я надеюсь, что она загорится, но я даже пока даже чиркать не буду. Кипит суп, все нормально. Большой огонь не нужен тут, сейчас не нужен большой огонь. То есть сейчас вот я уже кладу в перемешку большие маленькие. Нет, так вряд ли получится. Надо по-настоящему, а не по-вашему. Индийским методом. Какую-то подложку надо еще делать. То есть вот они у меня на... Я тебе эту штуку сломаю. Можно большие палки ставить, просто мы их не мочили, поэтому... Процесс заточки кола. На кого охотимся пойдем? Значение, сколько вот этих дров мы берем, то есть вот тут должно быть минимум вот На медведя? сколько сюда входит. На медведя я, друзья, выйду без испуга. На людей. Если с другом буду я. А медведь без друга. На людей. Может загореться, может не загореться. На дикарей. Ай, не знаю, сейчас расплавится все у тебя. Ладно, дайте я сам. Все готово, наверное. Ань, капусту Вот надо попробуй. кончику ближе. Ближе, кончик. Эй, Потом морковку. Ты там можешь сломаться это что. Что за кулинарная мотивация? А что за кулинарная? Я готовлю его хлеб, но оно не готовится. Почему дым за мной ходит? квадрат. Ну, если у
Даша, подам, и ты еще его. О, Не опасно. вот так вот делать вам Ну, это шило надо. только. Квадрат получается какой-то нибудь. Редко. Мне не Действительно кропотливая, да, такая мелкая работа? Помешай тогда. По-моему, соли надо. И, как нам сказали, костер считается разожженным, если горят ветки толщиной с палец взрослого человека. Сейчас надо как-то его хотя бы прикрыть, что ли, потому что... Ветер с вашей стороны. Тетя, спасибо. Хотя бы чем-то закрыть. Я тут сейчас уже Хлеб просто уже 30 дал. Ай. По-моему, часы корочка останется. И не готов. ждется. Сейчас не будет только, окей? Аборигены. Они высохли. Они высохли. Переворачивай. Они говорит. Где горит-то? Видишь, желтая корочка, да. Туда-сюда готово. Все. Все нормально? Да, все. Он что, вообще еще? Крошку не забудется сегодня. Вообще так. Вот, мое средство. Моя линия. Шаманство. Это мое кидать Удалось. Удалось пока поджечь. Ага. Что дальше будет, сейчас посмотрим. Это мое. Это мое. А ну отдай. Ну, еще минут 5 и готово. Думаю, надо посолить. Там он вообще не соленый так. Соли? Если топор отобрали или поломался, можно так Да, аплодисменты. Ну все, процветили, Екатерина. Шалость удалась.